Очень интересно, очень необычно. Для индустриального места такая культурная подея это круто. Нравятся у его различные коллективы, которые которым привозят актеры, идеи. В какую сторону дорога до дома? Или в Донецк, или в Мариуполь, да? Тогда возникла идея сделать инсталляцию древней жизни, которая символизирует, да, война, да, все страшно, но мы должны жить. главный ключ сегодня к сердцу жителей Донецка, Макеевки, Янакиева. Это развитие нашей страны Украины. строить сами. Что это гимн жизни, если мы находим свою жизнь с корнями, с генезисом, то вот там и наш дом. находить что-то волшебное и делиться этим с миром.